Мама, тебе эти строки пишу я, тебе посылаю сыновний привет, тебя вспоминаю, такую родную, такую хорошую, слов даже нет. Читаешь письмо ты, а видишь мальчишку, немного лентяя, вечно не в срок, бегущего утром с портфелем под мышкой, свистя беззаботно на первый урок. Грустила ты, если мне физик бывало суровой двойкой дневник украшал. Гордилась, когда я под сводами зала стихи свои с жаром ребятам читал. Мы были беспечными, глупыми были, мы все, что имели, не очень ценили, а поняли, может, лишь тут, на войне. Приятели, книжки, московские споры, все сказка, все в дымке, как снежные горы. Пусть так, возвратимся, оценим вдвойне. Сейчас передышка. Сойдясь у опушки, застыли орудия, как стадо слонов. И где-то по мильному в гуще лесов, как в детстве, мне слышится голос кукушки. За жизнь, за тебя, за родные края иду я навстречу свинцовому ветру. И пусть между нами сейчас километры, ты здесь, ты со мною, родная моя. В холодной ночи, под неласковым небом, склонившись мне, тихую песню поешь. И вместе со мною к далеким победам солдатской дорогой незримо идешь. И чем бы в пути мне война не грозила, ты знай, я не сдамся, покуда дышу. Я знаю, что ты меня благословила, и утром, не дрогнув, я в бой ухожу.